У секції Спеціальні покази Канського міжнародного кінофестивалю відбулася прем'єра фільму Бабин Яр Контекст режисера Сергія Лузниці. Стрічка створена з унікальних архівних кадрів і оповідає про трагедію, що відбулася на території України під час Другої світової війни. Українська прем'єра фільму запланована до 80-х роковин розстрілів у Бабиному Яру, тобто чекаємо на неї у вересні. Команда суспільного мовлення поговорила з автором про його стрічку. Сергею, доброго дня. Витаю с премьерой фильма «Бабин Яр. Контекст». Добрый день, спасибо большое. А перше питання насправді стосуватиметься саме контексту. На самому початку вашого фільму ми бачимо, як у Києві та Львові вітають місцеве населення нацистських окупантів. Дії відбуваються у 41 му і насправді ще досі живі ті, хто бачив репресії 30-х і голодомор. І а, цей контекст, звісно, у фільмі відсутній, бо йдеться іншу, про інший історичний період. А, Скажіть, будь ласка, чи не маєте ви перестороги, що це буде виглядати як ну, фактична констатація українського посібництва нацизму? А, значить, ну, Починається фільм, взагалі з того, як з епізодів початку перших днів війни і з епізодів, которые показують, що происходило. Красной армии в этот момент. Я, в принципе, ограничился этим периодом, потому что объяснять дальше, это ну, историю можно вести вообще до Адама, что все совсем связано. И мне кажется, что в этой картине, эпизоды этой картины требуют исторического комментария. Это уже вне рамок фильма. Мне кажется, что это уже задача историков э, откомментировать то, что мы видим. Э, я вообще, в принципе, ничего не опасаюсь э, и не могу э, отвечать за реакцию других людей. Э, но э, я бы призвал зрителей э, после просмотра, если какие-то эпизоды вызывают вопросы, обратиться к книгам или, например, заглянуть в Википедию, это тоже можно сделать, или в интернет, и почитать. И есть прекрасная, например, книга Тимоти Снайдера «Реформация нации», по-моему, она так называется, и вопросы там, коллаборационизма не только украинцев, но значит, и русских, и русских остальных и татар, и чеченцев, и значит, литовцев, и там, кого угодно. Там прекрасно рассмотрено. Значит, и там есть, как раз в восьмой главе, есть история о этнических чисток на территории Украины, в частности. Значит, и он подробно описал, Тимоти Снайдер, что происходило, как, почему. И вот всему тому, что вы увидели в картине, есть причины. И еще, что я хотел бы сказать, что не стоит смотреть на этот фильм глазами сегодняшнего дня. Потому как существуют предметы, которые стали символами сейчас, и если вы сейчас с точки зрения нынешней символики, мифологии смотрите на то, что происходило в 1941 году, то это может вызвать как когнитивный диссонанс. Вот. Я думаю, что на историю того времени нужно смотреть глазами того времени. На пресс-конференции ваши Прозвучала теза, що навіть наймасовішу книгу прочитає менше людей, ніж побачить фільм навіть у випадку його неуспіху. Ви справді вірите, що глядачі фільму будуть звертатися до Вікіпедії, до історичних книг, особливо якщо говорити не просто про українців, яким це болить, а про європейський контекст або і світовий? Ну, во всяком случае... Те, кто не знал, что э, существует, существовал Бабий Яр и что там произошло, э, наверное, э, и те, кто серьезно относится к тому, что он делает, если он приходит смотреть такой фильм и этот фильм его затрагивает, наверное, откроет или книгу, или интернет. Я очень надеюсь, потому что какой смысл тогда в просвещении? вообще в говорении, если никого ничто не интересует. Зачем тогда делать фильмы и показывать их? То есть можно сказать, что этот okay. фильм должен существовать исключительно в историческом контексте? Он не может быть самостоятельным художественным творчеством? Нет, это самостоятельное художественное произведение, не сделано по законам художественного произведения. Но, значит, если кто-то Наприклад, хотів би узнать більше, то мог би пойти і почитати что-нибудь. Дело в тому, що в фільм не можна включити все, що можна говорити, можна розказувати тому і собачті. Звісно, але якщо не станеться додаткового ознайомлення, то глядач буде послуговуватися інформацією вашою як дослідника. Окей, я хотів поставити ще питання стосовно одного з титрів, які присутні у вашому фільмі. Він говорить про те, що масові розстріли євреїв не зустріли спротиву мирного населення Києва. Да. І ви, як дослідник, значно більше знайомі з контекстом за мене. Отож, хочу поставити питання: чи відомі вам випадки такого масового спротиву мирного населення в інших окупованих країнах? І я кажу не про окремих праведників світу, а саме от про колективний опір. Было сказано в интертитре не массовое сопротивление, а сопротивление. Mm -hmm. да? И евреи, которые были приглашены в Бабий Яр, это тоже население Киева, и они покорно пошли в Бабий Яр. Сопротивления как такового не оказали. Значит, э, э, такие случаи и, и со-жители, жители, граждане Киева не евреи, в принципе, тоже никак не выразили э, своего отношения, но, ну, может, были случаи, когда э, помогали и э, скрывали. И, э, значит, э, но, тем не менее, это единичные случаи. Была, э, во-первых, история с евреями в Болгарии, вы знаете эту историю, да? Можете троху расповести для наших глядачев. Да, э, дело в том, что глава болгарской э, православной церкви э, э, сказал, что он поедет в первом вагоне. Да, и э, немцам не удалось э, отправить евреев из Болгарии. И значит, они были перемещены в горы Болгарии и сохранили их. Значит, и была история, которая описана подробно, тоже история, подтвержденная фактами, у Джонатана Литтла в Кабардино-Балкарии, например, когда тоже старейшина Кабардино-Балкарии не дал уничтожить горных евреев. Так что такие истории были. Mm. Это во-первых. А во-вторых, даже если их вообще не было, то я бы очень хотел, чтобы они были. Значит, в титре не сказано ничего, что противоречит правде. Это так, это факт. Поділяю ваше бажання стосовно того, аби ці історії існували, і наступне питання хочу поставити, продовжуючи те, про що ми вже говорили на прес-конференції. Мова про епізод, де е, є архівний спогад жінки, який вдалося вижити після масових розстрілів, вона у групі 18 людей прийшла подивитися, що відбувається, але була помічена нацистами, і група була страчена. Ви відповіли на моє питання, що вашу увагу привернув сам факт того, що 18 людей приходять дивитися. Фактично на розстріли. Скажіть, будь ласка, чи можна трактувати, що поміж іншого Бабен-Яр-контекст, це для вас і історія українського антисемітизму? Зв'язаний uh, антисемітизм з тим, що произошло в Україні? Mm, в этом смысле? Не зовсім про це питання. Uh, бо... влияет ли uh, отношение uh, uh, Ну, ви показуєте і країн, львівський погром, наприклад. Ну, і ви демонструєте ли це з антисемітизмом? Так. Ну так чому ви мені цей питання? Ну а? тобто, я хочу почути відповідь від вас. Ну, тобто, ну, вас це погром фільм... з антисемітизмом? Окей, мені, ми ж мені. говоримо про погроми. Це трагічна і ганебна, істор... да. ганебна частина історії, але ж ми говоримо про Голокост, ми говоримо про масове знищення цілої нації. Хорошо. погром зв'язаний з Голокостом? Фактично так. Mm. Так о чем мы говорим тогда? То для вас Бабин яр, контекст – история, в том числе, и украинского антисемитизма. Ну, вообще, Холокост на территории Украины связан с антисемитизмом? Хочу почему-то от від вас, как ну, В том режиссера. числе, но дело в том, что uh -huh. там ведь э, не только это влияло. там же э, решающую, важную, главную роль все-таки играли Айнзацгруппы которые поставили цели себе уничтожить еврейское население, украинское население было бы следующим, если бы они какое-то время продержались бы на этой территории. В курсе, да, что план был такой, чтобы эту территорию, этот Лебенсраум, очистить. Но первых взяли вот для очищения Просто в фильме большая больше все же отведена роль украинской части. Ну, потому что Бабий Яр в Киеве. Если бы этот, это место находилось в Вильнюсе или в, рядом с Минском, то там было бы, соответственно, речь о литовцах и о белорусах. А Бабий Яр в Киеве – это первое. Второе. Почему вы все время говорите «украинцы-украинцы»? Значит, Львов на этот момент, вот Львов, я прошу всех вот открыть Википедию. Э, значит, 60% поляков. Сколько сейчас процентов поляков во Львове? Что ну, произошло? Значит, э, э, надписи остались, дома остались, э, Львов сейчас, чей? Значит, э, мы же не возвращаемся в эту историю, но мы должны это знать. Значит, 60% поляков, 30% евреев во Львове. Значит, в Киеве тоже состав населения достаточно неоднородный. В курсе, да? Значит, когда вы говорите, вот те люди, которых мы видим, они не только украинцы, они вообще в принципе люди разных национальностей, которые живут на территории Украины. Говорите, тогда, ви всіх говорите, називаєте українці, Вони тоді були гражданами Советського Союзу. Зараз ви говорите про додатковий контекст, якраз якого ну браку, може бракувати глядачам фільму, які не знайомі з контекстом України. Я не знаю, якщо ви живете в Україні і не знаєте історії своєї країни, це ваша проблема. А це питання не про да. мене або про глядачів. Тобто я питання не про, про вас говорю. глядачів. Я не про вас Канські ж глядачі не живуть в Україні. Такі канські канські, а канські зрители взагалі... коли вони бачать Львів, вони бачать українців. <связать> Поляки видят поляков. Поляка так? Ну вот и все. Значит, вы же не можете uh, управлять видением других людей. Uh, значит, uh, когда я здесь, uh, <связать> uh, разговаривая после фильма с немцами, <связать> uh, uh, задел... Вот этот вопрос, как будет фильм воспринят в Украине, это может быть какая-то такая реакция. И такие вопросы, как вы задаете, там, про украинский антисемитизм или что-нибудь такое. Немцы вообще удивленно на меня смотрели. А при чем здесь это? Понимаете? Я ставлю это вопрос, потому что это вопрос точно у украинского глядачем. Ну, я вам э, объясняю, какой взгляд у других зрителей. Этот вопрос тут ни при чем. Okay, Потому okay. что фильм не про это. Значит, те эпизоды, о которых вы говорите, занимают, ну, может быть, это три эпизода, они занимают, может быть, 15 минут фильма, а фильм два часа. И э, в фильме э, герои фильма, люди, которые попали в, в эти обстоятельства, на них не написано, кто они. Вы можете угадать только их принадлежность национальную. По їх вмішності, але атлічити русского от українця доволі сложно. Просто цей фільм є частиною проекту меморіалу «Вабен Яр, да. і з ним будуть знайомитись люди, які, які в тому числі і не знають певного контексту. Тому це питання є важливим. Але окей, я почув вашу відповідь. І хочу поставити також питання стосовно того, що ви сказали на прем'єрі про політичний спротив, про спротив, який був створення цього проекту меморіалу. Але наскільки пам'ятаю, я спротив, перш за все, був не політичний. Спротив був а, проти призначення Ільїх Ржановського художнім керівником меморіалу Бабен Яр як російського режисера і відомого на весь світ, перш за все, як росіянина людини. І ну і також а, в проєкті меморіалу Бабен Яр серед донорів є російський олігарх Михайло Фрідман. Тому я хочу, власне, поставити питання, чи ви справді вважаєте, що участь росіян, зважаючи на те, що ми досі у стані війни, є доречною в роботі українського меморіалу про українську трагедію? І е, загалом, наскільки е, в цей спротив, на вашу думку, є політичним? Значить. Вот вы сказали украинская трагедия. Вот что вы имеете в виду, когда вы говорите украинская трагедия? Я имею на увазе то самое, что вы кажете, что, когда вы отвечаете на вопрос, стосовно того, почему это украинский контекст, то это отбывалось на территории Украины, а значит, пределено увага основном на Украине. А я хотел бы вас поправить. Дело в том, что это отбывалось на территории Советского Союза. Это был Советский Союз, украинская Советская Социалистическая Республика. Украину была оккупирована Радянским Союзом. Ну, так -то мы да вы что, оккупировано. Или? А какое количество коммунистов, украинцев было в коммунистической партии Советского Союза? Они ну, тоже были оккупанты. Они, значит, сменили свою партийную принадлежность. Сейчас такого количества э, нету ни в одной партии. Они сменили свою партийную принадлежность, сейчас одели, значит, другую одежду и прекрасно себя чувствуют. Я сгоден. Дело в том, что сгоден. и даже их голодомор тоже там участвовали. Значит, если мы говорим о национальной принадлежности, украинцы тоже довольно активны, без их участия невозможно было это делать. Так что, когда вы говорите э, украинская трагедия, я с вами не согласен в коренным образом. Вот если вы скажете еврейская трагедия или трагедия еврейского народа, потому что мемориал называется Баби Яр Холокост. Но это украинский мемориал, это мемориал Украины. Но мы сейчас обозначаем только место но не говорим о событии, когда происходило это событие Украины не было, не было как страны и это тоже надо помнить Украина как страна как страна появилась только впервые мы не говорим про там Киевскую Русь впервые появилась в 1991 году в результате распада Советского Союза и Украине как стране принадлежат также части, которые попали туда благодаря Пакту Молотова-Риббентропа значит, и были отторгнуты от других стран. Существуют международные договоренности на этот счет, и слава богу, э, я считаю, что разговаривать вообще в принципе о территории бессмысленно сейчас, в наше время, а, но ну и слава богу. Э, и э, Украина как страна, вот в той форме, в какой она существует, она только становится. Она только создается. Навіть зважаючи на контекст вашей відповіді, чи ви вважаєте участь росіян у работе цього меморіалу дуречную? Конечно. А что, что вы имеете против? Я не Мы в стане войны. Мы а... в стане войны из России. Ну а при чем здесь это? Значит, если вы в состоянии войны с Россией, нужно воевать с культурой или что? Значит, и когда вы говорите, что сразу же появилось какое-то сопротивление против Ильи Хржиновского, ну это неправда. Просто использовали возможность такую, чтобы начать атаку. Да, это политический акт. Да, и существуют силы, которые бы не хотели, чтобы это было. Смотрите по делам мемориала, что мемориал сделал, и по делам, которые вот э, та конкурирующая сторона сделала. Значит, существует вот книга. Вы знаете эту книгу? Бабий Яр мемориал, э, то есть Бабий Яр э, человек время там что-то. Первый том написан. Первый том 2001 год. Я знаю, что подготовлен второй, третий. Где эти книги? Что сложно их напечатать? значит, у них нет возможности, вот эти ребята держат эти тобто материалы. Без участия российской стороны мы бы не смогли этого сделать? С участием украинской не смогли ничего сделать за 30 лет. Вы понимаете, что за 80 лет существования вот нас всех или там города Киева ничего не было сделано. Это позор. Мне стыдно, как киевлянину, что не, не построили мемориал на этом месте. Сергію, okay. дякую за цю складну розмову. І ще раз вітаю вас с прем'єрою. Чекаю на неї в Україні.